Ради вітати вас, шановні глядачі, телеканалу Вінниччина. І сьогодні разом із вами, як і завжди, телевізійна передача «Актуальне інтерв'ю. Я із задоволенням хочу представити вам гостя нашої студії, члена Ради директорів Всесвітньої газетної асоціації. Він представляє Україну в цій асоціації, голову громадської ради Держкомтелерадіо України та президента медіакорпорації Рія, яка чудово відома не лише в нашому регіоні. І так, гість нашої сьогодні, сьогоднішньої студії, це Олександр Човган. Добрий день. Доброго дня. Пане Олександр, знаю про те, що корпорацію РІВ створювали на початку 90-х років для влаштування бізнесу, це, мабуть, були одні з найскладніших років незалежності України. Була впевненість в тому, що цей бізнес буде успішним? Ну, Коли ми создавали корпорацію, ми були студентами, нам було 19 років. Это мы создавали не корпорацию, мы создавали газету, и мы не, совершенно не относились к этому как к бизнесу. Ну и сегодня тоже вот те люди, которые тогда создавали газету, они сегодня являются суакционерами, мы относимся к этому как к любимому делу. И вообще бизнес он получается хорошим тогда, когда делаешь его с любовью, и не думаешь о бизнесе, а думаешь именно о том, что ты занимаешься любимым делом, делом всей своей жизни. Какие главные вымоги вы ви ставили перед працівниками на початку, или изменились вони на сегодняшний день? Концепция создания газеты ⁇ в чем она полягала? Самое главное требование это учиться, учиться и еще раз учиться. То есть мы постоянно, каждую неделю проводим образовательные программы для всех наших сотрудников. Каждую неделю мы их учим от пяти и больше часов. Потому что медиабизнес — это очень наукоемкий бизнес. Нужно очень четко понимать и психологию людей, и антропологию, и социологию. Я вообще считаю, что медиабизнес он строится на трех китах. Это психология, антропология, социология. Но в связи с этим стать хорошим психологом, вы знаете, надо долго учиться. Стать хорошим социологом надо тоже долго учиться. Вот мы постоянно учимся, и я лично тоже учусь. И и, и все наши сотрудники постоянно учатся. А личные вмоги изменяются? Час диктует свои вмоги. Конечно. Вымоги. Очень сильно все меняется, очень быстро все меняется. Но очень приятно, что сегодня наш уровень, сегодня уровень наших специалистов, он опережает потребности людей. Я приведу пример. У нас уже готовы версии для iPadов. То есть это устройство для читания газеты в будущем, их сегодня Apple производит, уже Asus начал делать, да, вот эти ридеры, которые подключены к интернету, и там можно читать газету, это очень удобно, собственно говоря но сегодня эти устройства в принципе есть, но люди им еще массово не пользуются. Но мы уже готовы туда давать наш контент. То есть мы вместо фотографии мы уже даем видео ряды, где человек может не просто читать газету, но нажать на фотографию, получить видеоряд. Это интересно, эти технологии сегодня мы уже используем. Мы это делаем на сайте, мы делаем веб-версию газеты. Это сайт 20.ua, ну и... Мы готовы перейти на абсолютно любую платформу, любую другую платформу. И где-то через год мы уже будем запускать мобайл-версию, то есть версию доступную для всех мобильных телефонов, чтобы тоже можно было бесплатно читать нашу газету. Собственно говоря, газета РИА, газета 20 минут, она будет бесплатной. На, В электронном ну, Во всех электронных видах. У нас все очень хорошо с рекламой. То есть рекламодатель он чувствует, что нас читает очень много людей. Газету РИА читает практически каждый второй венечанин. Газету 20 минут читает каждый четвертый венечанин. И поэтому это рекламодатель чувствует, он помогает нам деньгами, естественно, для того, чтобы мы рассказали о нем нашей аудитории. Поширение электронных засобей массовой информации, чи не про то, что друковані с часом стануть менш популярними і, можливо, взагалі вже не буде такого, як ранком взяв газету, почитав, випив чашечку кави. Знаєте, для того, щоб розуміти, що таке суспільство масової інформації. От в міліції є дуже хороше вираження це організоване злочинне угрупування. От редакція это організоване, може навіть для когось злочинне угруповання. То есть вот, вот это вот угруппование, это кем-то организована группа людей, которая что-то фотографирует, что-то снимает на видео, что-то пишет. И совершенно не важно, куда дальше, каким образом дальше она доводит эту информацию до своего читателя. Она может это доносить через радиоволны. Вот сейчас вот мы смотрим с помощью радиоволн телевизор. Она может зайти с помощью бумаги. Можно с помощью интернета. То есть интернет это не средство массовой информации, это всего лишь канал дистрибуции, такая же, как радиоволна, такая же, как бумага. Вот интернет это просто канал дистрибуции. И мы относимся к интернету с большой радостью, потому что если раньше мы должны были платить за то, чтобы нашу газету доставляли к читателю, то теперь читатель сам платит провайдеру интернета для того, чтобы получать возможность читать нашу газету. То То есть, зараз не вы до читача, а читать до вас. Ну нет, нельзя так говорить ни в коем случае. Редакция всегда следует за читателем. Если читатель хочет сидеть ВКонтакте, редакция там с ним коммуницирует ВКонтакте. Если читатель хочет сидеть в читаем, редакция найдет его там. Если у читателя поменялись интересы, редакция тоже должна, редакция должна быть зеркалом общества, то есть вот таким вот ровным, красивым зеркалом. Она должна правду показывать людям. Вот у людей нет возможности, например, вот, что-либо увидеть. Туда едут журналисты показывают это всей аудитории. То есть просто показывают они. Журналисты становятся глазами людей, журналисты становятся ушами людей. И журналисты помогают людям побывать там, где, где они не успевают быть. — Чи можно найти готового фейховца журналистики? Сегодня у нас в стране очень много высших начальных закладов готовят, надают такую специальность у Винницы на базе педагогического университета. — У нас уникальный был случай с педагогическим университетом, где ректор педуниверситета додумался конфисковать весь тираж студенческой газеты. То есть мы выпускали, это был скандал на всю страну, мы выпускали студенческую газету вместе со студентами, и они напечатали Волгу, на которой ездит ректор. Вот ректору это показалось крамольным, и он изъял весь тираж к себе в кабинет. То -то, до чего никто не бачит? Я пришел, взагали, что я, не я, я, на ну, я пришел к нему, я сказал, что это уголовное преступление вообще, вот конфискация тиража без решения суда. А после этого выяснилось, что этот тираж оказался в кабинете случайно. Ректор же сам не знает, как этот тираж попал, значит, к нему в кабинеты. Ну, такая вот была история. Но я должен сказать, что как может высшее учебное заведение подготовить свободно мыслящих журналистов, если вот такие у них ректоры и, и преподаватели, ну, которые вообще неизвестны в журналистской среде? Я Когда я говорю журналистика, я имею в виду те средства массовой информации, которые читают люди. То есть не которые просто существуют где-то там, Номинально. а которые действительно читают. И это еще раз подтверждается исследованиями международных социологических компаний, которые вот четко подтверждают аудиторию каждого медиа, телеканала или газеты. То, что тут читают, это, без сомнения, заслуга редакции канала, но не меньше это заслуга тех людей, журналистов, которые, скажем так, пишут статьи, Обрабавляет информацию, которую они нашли. Не надо, Повертаючись... вот не надо отделять журналистов от редакции. Я уже говорю, что те, кто производят контент, те, кто производят видео, фото, тексты, это угруппование организованные. Вот это вот все, это организация. Каждый... Коллективный продукт. Да, каждый отдельно взятый журналист, он сделает намного меньше, чем группа журналистов. То есть это то, что если, знаете, здесь вот в последнее время очень модно говорить о синергии. Синергия это когда 2 плюс 2 равно не 4, а 8. То есть 2 плюс 2 равно 8, когда встречаются два хороших журналистов с еще двумя хорошими специалистами... И они выполняют то работу в три итоге... раза, в рази, Да, раза да, больше. Да, да, совершенно правильно. И это все зависит от менеджмента, то есть от управления этой организации. Поэтому у нас одни газеты хорошие, вторые плохие. Одни телеканалы популярны, вторые нет. Повертаясь до фаховой журналистики, на вашу думку, так как вы принимаетесь выхованием специалистов, теория или практика? 50 на 50, еще больше вплывая на качество журналистского расследования, журналистского материала, обязанность в журналистской теории, отриманий диплом, или практичная деятельность, опыт? В первую очередь, ничего из того, что вы сказали, в первую очередь должно быть большое желание человека быть журналистом, большое желание работать. Если есть большое желание работать, а не просто быть известным, а вот действительно работать, если он прилагает к этому максимум усилий, то через год, через два он уже может стать хорошим специалистом без диплома, без ничего. Если этот человек просто вот решил, что он будет журналистом, что это там престижное или это интересное там общение с людьми, если он не рассчитывает, что это очень тяжелый труд, то ничего с этого хорошего не выйдет. Ну, собственно говоря, для того, чтобы достичь успеха в любой профессии, надо этой профессии очень Тяжело заниматься. Если вы хотите достичь успеха в спорте, на тренировках нужно потеть. Причем надо серьезно напрягаться, и серьезно потеть. Вот Точно так же. И точно так же в журналистике. Точно так же в любом другом деле, которым занимается вообще человек. То есть, если он хочет достичь успеха, он должен очень серьезно потеть. Ви як голова громадської ради Держкомтелерадіо України знову ж таки продовжуємо тему ефективності і якості засобів масової інформації. Маєте безпосереднє відношення до законопроекту про реформування державних та комунальних засобів масової інформації? Реформування значить, що на сьогоднішній день їх робота не влаштовує, не якісна. А і до того ж, значить, що з цим щось потрібно робити і змінювати. Як змінювати? Що не влаштовує? Ну, давайте посмотрим, как сегодня работают государственные коммунальные средства массовой информации. Значит, главный редактор средств массовой информации приходит к своему начальнику, главе рай, даже администрации, до губернатора, э, говорит, дай, пожалуйста, денег. Ну, они же финансировать должны. Тот, конечно, ему на дает. Деньги. На, да. на выселенной деятельности рисовой. Да, на на, на органе улада. Ну что, он после этого будет критиковать. Как можно критиковать человека, который дает деньги на содержание редакции? Можно есть, вот. э, тик, ну да, вот вот...